Привет, привет! С вами Алена. Сегодня сделаем американские ногти. Что-то давно я их не делала, и ко мне пришла подруга, которую я совсем забросила к моему стыду, потому что у меня тотальная нехватка времени. Она говорит, ну давай хоть в отпуск мне что-нибудь да сделаем, а времени было опять-таки мало, и решила я сработать своими любимыми американскими ногтями. Ну как любимыми? Я эту технику люблю, вид этого материала уважаю по причине того, что когда у тебя критическая, катастрофической нехватка временного ресурса, ты можешь просто взять, налепить быстро готовые красивые ногти, да мы еще и там за час с копеечкой сделали еще и дизайн на все пальцы. В общем, выполняем стандартную подготовку ногтя, выпиливаем все, что нам не нравится, всякие там птериги и шмериги, вот это все убираем и будем приступать к работе. Главное, хороший качественный срез делаем аккуратно. Не забываем, что маникюр здесь не было так с месяца два, по-моему, я прогуливала наши встречи, поэтому работаю осторожно, потому что кутикула успела, ну, условно говоря, забыть то, что она ходит на маникюр, и немножко прорасти капиллярчиками в работе было сложнее, чем обычно. Дальше берем металлическую основу и вот такую пилочку вспененную. Мне нравятся они, потому что они мягенькие. У меня есть еще и тонкие, но обычно я их для других целей использую. В общем, поднимаем все чешуйки, прорабатываем ноготь, потому что он стал такой гладенький, блестящий, а нам этого не нужно. Мы ведь планируем наносить искусственный материал, поэтому нужна сцепка. Опиливаем свободный край, так совсем чуть-чуть, потому что здесь никаких тебе шаблонов, никаких страданий, мы просто приклеим сверху целый готовый ноготь. Но этот типс, отмечу, он сделан полностью из геля. И получается мы гелевый типс клеим на гель, и у нас получается гелевые ногти. Отличие только в том, что этот гель, он идет как soak off, это значит растворимый гель, и при снятии мы его можем дорастворить вот эти остатки, то, что будет нам не нужно. После среза я часто дорабатываю еще фрезой, в данном случае у меня пламя. Поднимаю мелочевку и срабатываю кусачками по необходимости. Она у меня есть, по-моему, почти что всегда. Я постоянно нахожу, что же можно еще отрезать, но в моем случае главное вовремя остановиться, потому что лучше не добдить в этом плане, чем перебдить. В общем, проверяем себя антисептиком, убираем лишнюю пыль и приступаем к подбору форм. Тут все просто, главное при том, когда ты прижимаешь типс, чтобы нигде не было зазоров, чтобы по точкам роста все встало. Они у меня уже разложены в ряд, и я начинаю установку этих типс. Все просто, дегидратор, праймер, и дальше нужно подготовить вот так типсинку, опилить ее по периметру, то есть по боковым валикам и кутикуле, там, где она будет соприкасаться с ногтем, нужна будет сцепка, потому что забафить после приклеивания типса мы ее, конечно же, не сможем. Смахиваем лишнюю пыль, и дальше вот этот вот праймер специальный, какая-то преп-жидкость, которая нужна для того, чтобы поцарапать типс изнутри и подрастворить. Если у вас такого нет, просто можно пройтись фрезой. Дальше идет так называемый extended gel. Я думаю, что это база, скорее всего. Там только ничего не понятно, конечно же, но я у них училась прямо по их мастер-классам. И, кстати говоря, на ютубе тоже много таких интересных видео. В общем, наносим этот гель на ноготь, просушиваем и дальше устанавливаем типсу тоже с гелем. И вот так вот, кстати говоря, делать неправильно, потому что, видите, у меня все вытекло. Я сейчас на следующем ногте покажу, как правильно устанавливать типс. То есть наносишь гель, у тебя первый слой просушен, и дальше устанавливаешь сначала, условно говоря, втыкаешь в кутикулу, прижимаешь, смотришь, чтобы гель растекся, и прикладываешь лампу. Вот так вот правильно, а двумя руками неправильно, то есть вы должны управиться одной рукой. Тут нужно немножко тренировки, и будет вам счастье. Есть небольшие микрозатеки, вот там буквально на одном, на двух пальчиках, но для этого у меня есть фреза-малышка, которой я легко и быстро справлюсь. Обязательно подпиливаем эти типсинки, потому что у них есть вот такие вот штучки, но, видимо, при изготовлении вот эти вот заноски остаются. По необходимости по бокам тоже можно заузить, потому что ногти это все разные ширины, а нам нужно прийти более-менее к общему знаменателю. Вот, кстати говоря, моя малышка, это новые фрезы, которые у меня есть в работе, торговая марка STF.
Ой, совсем забыла сказать кусачки от Nippon Nippers, но это я все напишу под видео, как обычно, чтобы вы знали, где я покупаю. В общем, фрезой прошлись, все спилили, то, что нам мешало. Она маленькая, удобная и везде пролезет. И дальше кусачками дорабатываем остатки кутикулы. Да, тут не будет глубокого покрытия и там всяких вот этих вот наших подкутикульных страданий, но не всегда это нужно и не всегда есть на это время. В общем и целом маникюр получится крутой. Дальше я буду использовать камуфляж, один из моих, наверное, любимых. Это торговая марка Black, и тут цвет называется Флирт. Очень классно, если кто работал на Люксио, то знаете, это копия Blush, и я очень рада, потому что это недорого. И дальше еще одни мои фавориты из адекватных цен и офигительного качества. Это Ньютоны, это лаки однослойники, они очень красивые, ими легко пользоваться, и также я ими рисую спокойно дизайны. Тут в помощь ко мне пришла кисточка от Юлии Билей. Если кто-то когда-то их покупал, у меня был раньше набор, ну, в смысле, было он и сейчас есть кисти, вообще, по-моему, бессмертные. Я с ними очень аккуратно обращаюсь, и мои кисточки не изнашиваются. В общем, специальный кисть для того, чтобы рисовать цветочки или всякие там какие-то кружавчики. Очень просто, в несколько мазков рисуется фантазийный какой-то цветок, который мне был навеян платьем моей подруги. Оно было такое красивое, нежно-бежевое, и там много всяких цветочков. В общем, мы решили все это повторить. Дальше переходим к следующему виду цветов. Она сказала, наверное, это люпины, я не знаю, напишите в комментариях, на что же это похоже. Я название им не придумала. Ну, в общем, тыкаем тыкалки, ставим крапушки. Все, что у вас получается, никаких супер навыков здесь не потребуется, художка не нужна. Точка, точка, запяточка. Ну, в общем, получился у нас красивый цветок. Я оттеняю более светлым зеленым, можно сделать это более темным на ваше усмотрение. Также прорабатываю сердцевинки цветочков. И дальше начинаем думать, каким топом будем покрывать. И, честно, мы выбрали матовый. Я знаю, что это марка, но по большому счету ничего не стоит процедить мицелляркой или спиртом, или жидкость для снятия лака, и ногти снова будут в строю. А тут, кстати говоря, кисточка, которую я делала сама, вот той, которой я протыкивала розовые цветочки, я ее просто плоскогубцами раздавила, и у меня получилась такая имитация кисти для градиента. Дальше добавляем тыкалок в серединку цветочка. Для этого я использую апельсиновую палочку, потому что я не нашла дотс, тоже как альтернатива. И перекрываем матовым топом. Сейчас работаю кисточкой Striper, тоже от Billie. Купила себе новенький, решила обновить кисти, потому что ученицы мои растащили и уже попортили, мне пришлось покупать новые. А матовый топ у нас был, по-моему, Diva. Вот такая красота у нас получилась, быстро, просто и всего за час с копеечкой. Пока-пока, до новых встреч!